Добро часто порівнюють із вогнем. Чим більше ти цим вогнем ділишся, аби інші люди зігрілися, тим його стає більше. І сьогодні ми поговоримо про один із виявів добра про благодійність із нашою гостею, головою правління благодійного фонду Благомай Тетяною Скригіною. Доброго ранку, Таня. Перше питання: як і коли був заснований фонд Благомай? Основан был официально 20 января 2012 года, но неофициально мы начали помогать, я и моя команда. С... Была история, и... я знаю, так? Да, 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 да. Дуже, да. Дуже, дуже, дуже такая особлива. Расскажите нам ее. Да, была история, она остается со мной. Я очень благодарна тому мальчику, сейчас вы услышите, который изменил мою жизнь. Значит, в июне 2010 года я попала в больницу со своим ребенком, и мне в соседнюю палату, так уж получилось, подбросили малыша, то есть четырехмесячного малыша, который был очень похож на моего сына. И, тоже хлопчик. Да, тоже мальчик. И Медсестры начали ко мне постоянно приходить и говорить, дайте нам, пожалуйста, смесь гузники, пеленки. Не высточало всего, да? Да, так, да, так было... как государство не, не выделяет средств на такие потребности. То есть обратились ко мне, как к соседке по палате. Я говорю, а где мальчика мама? Он достаточно симпатичная коляска стоит. Ну казалось, что у него есть родители. Они говорят, нет, его подбросили, его привезли к нам к черному входу, и вот мы решили его привести к вам. Но я, как я сейчас уже понимаю, что случайностей не бывает. Это была доля. Да, это. Это был знак свыше, наверное, что э, мне надо начать заниматься благотворительностью, заботиться о детках, которых которые остаются одни, которые проживают и сейчас в детских больницах, и в детских домах, ну, больше уже в детских домах, так как у нас под опекой фонда находится 27 детских домов. Ми мы сейчас про это поговорим. Да. То есть два года тому вы после этого выпадку вы ви решили заснувать, так, цей фонд? Да, да, да. Три месяца мы опекались с мужем ребенком, мы навещали его постоянно, привозили все потребности, которые говорил доктор, и мы После того, как нашлась его бабушка, да, бабушка. нашлась бабушка, меня все время мучила мысль, вот, а что становится с такими детками, которые попадают в больницу и остаются, Чё в которых зиньшим, не находятся родители, так. бабушки, дедушки. Да, что с ними? И вот крутится мысль, надо создать фонд. Хочу создать фонд, но у меня не было информации, как это делать. Я была юридически а не неподвижна подготовлена. Да. И мне муж говорит, позвони нашему другу Константину, спроси, вот он там разбирается во всех этих юридических моментах, может быть, он тебе поможет. Я позвонила, и это, опять же, был, была вторая не случайная, скорее всего. Сейчас мы партнеры и помогаем вместе. Это вы Власне, вдвох заснували да. Цей фонд. да, он говорит, зачем ты будешь создавать фонд. Одна? Давай вместе. У меня тоже есть такая идея. Я тоже хочу помогать детям, я уже помогаю, но э, давай думать вместе. Тобто вы одночасно Відчули цей поклик душі творити добро. Да, да. Таня, а скажіть назва благомай одразу такі асоціації з прекрасним місяцем травнем, який російською звучить май. Чи чи дійсно має травень відношення до назви? Що що означає назва? Як вона з'явилась? Ні, к «маю» абсолютно ніякого відношення не має. Благомай – це благодійність заради майбутнього. Ага. Так, як ми думали українською мовою тоді, то так ось вийшло, що Дуже місяць назва. май. Так Але такі весняні асоціації, це теж да. добре. Да. Скажіть, будь ласка, які основні напрямки вашої добродійної діяльності, вашого фонду? Так, є якісь основні напрямки? Розкажіть нам, скільки їх є, і коротко про них. Основне направлення у фонду, то, з чого ми. стояли у истоков, да, это мастерская добра. Мы приглашаем всех желающих, всех людей, независимо это от... Мастер их... Это мастер-классы, Это да. Приглашаем всех людей, независимо от их статуса, от национальности. Два-три раза в неделю вы можете с нами посещать детские дома, проводить для них мастер-классы, гончарство, лепка, куклы-мотанки, декупаж. Тобто То есть, людина, все, что фактически, если что, она что-то умеет, да. она может их дит только научить, поехать с вами да. и научить детей чему-то новому. Да, так? абсолютно верно. Не всегда люди могут поделиться, пожертвовать, да, поделиться с деньгами, но не всегда могут поделиться своим временем, своей машиной, отвести мастера, так. Да, приехать в детский дом, помочь ребенку сделать уроки, почитать с ним, поиграть в футбол. То есть все это мастерня добра. Что еще? Да. Есть еще программы «Познай Украину». Это когда мы детей вывозим с Киева, и вот уже было две поездки с Киевской области, вывозили во Львов и в Каменец-Подольский. Четыре детских дома, да, Украину. у нас посетила. Целый день экскурсии, новые впечатления, естественно, новые Прекрасно. знания, потому что в детском доме, к сожалению, им никто не такой рассказывает историю. Немає. Немає такой да. возможности нет, нет такой возможности выехать. Может быть есть, но это, это очень редко и это целое святое. Да. Какие еще направления? Есть детская йога, где также любой мастер по йоге может присоединиться и э, закрепиться за каким-то детским домом, ездить каждую неделю, проводить для детей детскую йогу. Мы уже проводим два года в двух детских домах. Дети очень довольны, воспитатели очень благодарны, потому что это действительно меняет детей, и это результат. Видимо, на лицо. Вся информация есть у нас на сайте. Можно позвонить и, если вы йог, пожалуйста, присоединяйтесь к нам. Тут <тапутри> мне, люди. Да, лютые. да. Также есть сейчас основное направление без него никуда – это помощь детям переселенцам. Почему детям? Потому что мы изначально занимаемся детьми, социальной адаптацией детей в детских домах и уже детей переселенцев начали не так давно с июля но мы для них устраиваем праздники так. мы вывозим их в киев мы... То -то вы, вы да. расселяете этих детей нет чи... нет расселением занимаются другие организации мы тоже благодарны очень этим организация как-то? Да да, да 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 у нас кстати с нас будет разе мая конечно так. мы делаем вместе это добро и слава богу что это получается, и люди благодарны. Есть результат. Да. Вы конкретно, вы какие-то потребы, так, нагальные, задовольняете а, тих тех детей, тех родин, не только ж дети, есть и родины, какие-то с этими детьми, и дети-сироты. Так, расскажите трошки про то, как вы помогаете сам этим детям-переселенцам. Да. Детям-переселенцам мы помогаем, мы закрываем их потребности, да, горящие потребности на сегодняшний день. То есть, также у нас есть программа еще «Полный портфель», которая мы помогаем не только деткам в детских домах, потому что сейчас в детских домах тоже живут дети переселенцы из Краматорска, Слесичанска, со Славянска, и мы собираем их в школу, то есть независимо от того, что 1 сентября уже наступил, не все дети собраны, есть еще центры переселенцы, которые нуждаются в форме и в портфелях, и мы призываем просто всех людей еще, кто не успел подготовить детей Oh uh Ну, хто чим може хто, чим щоб, може? допомогти. Да, діти собі, приїхали, вони виросли за літо. Багато хто виїхав просто в літньому чомусь, да. набрали з собою речі, Це ціла проблема, і потрібно багато таких засобів. Да. Так. А на сьогоднішній день ще дуже <кій> нужна зимня одежда, тепла зима за горами. Уже да. наступає, вже осінь, зараз холодно. Некоторі так. жалуються за цим послідують медикаменти, поэтому ну, ну, потрібна допомога. Тетяна, а скажіть, як вам вдається з кожним днем зараз такий час дуже важко зібрати ось ті необхідні кошти, ту необхідну допомогу. Як вам вдається це? Ви якісь заходи, як ви залучаєте людей і наскільки ну, це вам вдається? Ви все-таки збираєте, я бачу, але як поділіться? Да, ми зараз, в вот останній місяць, ми збираємо средства, обращаюся всем людям. К физлицам, к юрлицам, опять же, кто чем может помогать, но если нужны средства, да, то есть финансы, нам легче закупить полностью э, на один детский дом портфель и рюкзаки там, с огромной скидкой, да, чем вот, собирать на одного ребенка, на второго, на третьего. Потому что сумма не маленькая, чтобы собрать так. ребенка в школу, надо минимум 2000 гривен. За, вот. Минимум минимум. Да, это чтобы форма полный портфель был. Ребенок <как> шел не стесняясь в школу. Вот, э, также мы, конечно, организовываем благотворительные мероприятия, в партнёрстве с разными компаниями или в партнёрстве с волонтёрскими организациями. Расскажите, а, які будуть найближчі, щоб можливо наші глядачі захочуть приєднатися, бо відчути себе добродійником. Да. Які будуть основні на вашому сайті можна ознайомитись з усіма? Да, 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 але конечно. найближчі от, э, А, Самое ближайшее, это будет 7 сентября, барахолка на воздвиженке, то есть любой человек может прийти и купить любую вещь, то есть там будет в виде ярмарки это все представлено, любую вещь, вы автоматически становитесь благотворителем, покупая там вещи, все деньги будут перечислены на фонд Благомай, еще две организации, то есть на помощь переселенцам в данном случае. 13 сентября будет проходить спортивный благотворительный марафон, где тоже каждый участник может зарегистрироваться или прийти там поучаствовать, принести констовары. Будут собираться спорт инвентарь для детей и будут собираться пожертвования опять же на текущие программы. То есть mm -hmm. призываем тоже всех заняться спортом в этот день и прийти пробежать 5-километровые Так. Шановні, Ді... Глядачі, Ді... Давайте, Ді... давайте будемо допомагати, давайте будемо оздоровлюватися і допомагати. Адже сьогодні ми допомагаємо, і ми не знаємо, коли допомога знадобиться і нам. Так, ну що ж, Тетяна, ваше ранкове побажання нашим глядачам, дорогі друзі. Я прошу вас не стесняться и присоединяться в помощи детям на сегодняшний день, потому что очень многие люди сейчас помогают армии, мы тоже помогаем, мы тоже помогаем в госпиталях раненым, но мы не должны забывать, что есть дети тех же военных, которые ушли защищать нас, которые требуют помощи от нас с вами. Обязательно обращайтесь, давайте посещать вместе и детей переселенцев, и детей сирот, и делать жизнь лучше, потому что дети ⁇ это наше будущее, если мы сейчас в них не заложим. Ту доброту, то це наша країна, це майбутнє yeah. нашої країни. Yeah. Так yeah. треба єднатися. Тетяно, дякуємо від імені всієї нашої програми. Хочу вам подякувати за ваше добро, за ваш час, за ваші вчинки, за все, все що ви робите. Це зараз особливо важливо. Спасибо. Гарного Спасибо вам дня. Большое. Я нагадую нашим телеглядачам, що ми сьогодні говорили про благодійність із головою благодійного фонду Благомай. Ми продовжуємо наш ранковий ефір. Залишайтесь на центральному.